Большое, большое спасибо судейской коллегии за то, что они работали. И вот даже последний самый момент сидели, считали там за машинками. Спасибо. Спасибо местному населению, которое относилось нам очень тепло, которое помогали нам укладывать парапланы, добираться до места, угощали едой и всячески помогали. Спасибо большое. Спасибо всем. Так, диплом третьей степени награждается команда города Москвы, занявшая третье место в международных соревнованиях. Диплом второй степени награждается команда Донецкого центра воздухоплавания, занявшая второе место в международных соревнованиях по проклонированному спорту Кубок Я извиняюсь, тут немножечко вышла неувязочка. Приз более дорогой полагается нашему гостю. Так что пусть за рукировку изменится. Понятно. Или вы катанет? Дай, дай, дай ему. У него дома такой пищевый. Он же работал честным трудом. Награждается команда города Феодосии, занявшая первое место в международных соревнованиях по профанерному спорту Куба Огнестра Многоборья. Еще я хочу наградить своих судей, которые помогали мне работать. Оргкомитет международных соревнований по профанерному спорту кубок Огнестра благодарит судью соревнований Полегас Николай за отличное судейство в проведении соревнований. Комитет международных соревнований по прокладенному спорту Кубок Агнестра благодарит судью соревнований Третьякова Аллу за отличное судейство в проведении соревнований. Который она увидел с собой, я думаю, надолго будет помнить. Рашпусик, выйди, пожалуйста, сюда.

Молодец, рада тебя. Кто? Да. Николай Николаевич Ухренов. Дорогие друзья, дорогие коллеги, дорогие гости. Вы сейчас видели награждение наших ну, как говорят, убеленных опытом ветеранов и, будем говорить, молодых спортсменов парапланерного спорта. Вы видели, сколько их осыпало наград. Но сейчас вы удивитесь, сколько наград заслужили в честной борьбе и не с небом наши младшие товарищи, наши юниоры. Я хочу вам сказать о том, что когда я предложил тур престижа спортсменам посоревноваться с юниорами, спортсмены подняли руки и сказали, Николай Николаевич, мы на это не пойдем. Но у нас был один герой, который пошел, рынулся в атаку, в борьбу с 18 юниорами, он, конечно, проиграл, мы это оценили, и поэтому он будет обязательно поощрен. Поэтому, товарищи, сейчас я буду называть имена и фамилии ребят, которые у нас выиграли соревнования, призеры. А вы, я думаю, будете дружно аплодировать и приветствовать нашу смену, которая скоро нас заменит. что Абсолютным чемпионом наших соревнований Кубка днестра среди юниоров стал юниор из города Хмельницкого Самойлов. Пожалуйста. Мне очень приятно, что Чернобыльская АЭС плодит не только радиацию, электричество, но еще и хороших спортсменов парапланеристов Второе место и серебряный призер у нас стал юниор города Славутища, Чернобыльская АЭС, Осколков. Призером у нас стал значит, молодой симпатичный парень из той этой же группы группы Тимошенко. Пожалуйста. Стало немножко темно, так что извините за организационные невязки. То мы заблудились. Мы Посмотрите внимательно, что там написано, и дайте нам наши дипломы. Если не ваши что? фамилии Что там написано? Посмотрите. В упражнении на... Тащите сюда обратно. Первое место упражнение на дальность. на дальность. Подходите сюда, ребята. А сколько? И юниор. Юниор Дроздов в управлении назад, дальность занявший третье место. Субтитры сделал DimaTorzok Дорогие друзья, в упражнении среди команд на дальность первое командное место заняла команда города Славутича. Упражнение на дальное второе командное место принадлежит нашим друзьям из города Одессы. И третье место. Упражнение на Дальное заняла команда города Хмельницкого. Второе, как второе место Упражнение на занял юниор Тимошенко. И третье место занял юниор Самойлов. Пожалуйста. на точность. Командное первое место заняла команда города Славутича. Второе место в упражнении на точность заняла команда города Хмельницкого. Место упражнения на точность заняла команда города Донецка. Самойлов занял все первое место среди юниоров на копии и страх.

заседанием Тимошенко. Третье место Тимошенко, пожалуйста. Кубки не страшно. А Командным дипломом награждается команда города Славутича, занявшая первое место в международных соревнованиях по парафланию на мастерстве людей Кубок не награждается команда города Одессы, занявшая второе место в международных соревнованиях по парапланерному спорту среди юниоров Куба И Награждается команда города Хмельница, занявшая третье место. оргкомитет международных соревнований по парапланированному спорту Куба Гнестра благодарит Романенко и Инну Васильевну за отличную организацию питания участников соревнований с 15 по 25 августа этого года. Получу вас получить памятный диплом. Благодарность. Отличного судейства и проведения соревнований.

Донецкий областной центр школьников и молодежи по авиаконструированию и воздухоплаванию Награждает грамотой Шевинского Сергея Владимировича За развитие парапланированного спорта и укрепление дружеских связей спортсменов и юниоров Могилев Подольска и Донбасса Капитан-командор воздухоплавания Николай Хренов Кишинева и города Танежкино. Капитан командор по плаванию Николай Семенович. их просто не предусматривает. Но вы знаете, все-таки приятно, когда такие моменты все-таки случаются.